Любимые, прекрасные, преданные зрители телеканала «Интер», от всей души поздравляю вас с наступающими праздниками. Я желаю, чтобы в новом году всегда и во всем с вами была удача. И, конечно же, чтобы в ваших сердцах жила любовь. Я поздравляю всех телезрителей канала «Интер» и нашу Украину с новогодними и рождественскими праздниками. Друзья, будьте счастливы, занимайтесь любимым делом, слушайте хорошую музыку. Пусть у вас почаще будут слезы радости и счастья. Поздравляю всех телезрителей с наступающим Новым годом. Пусть в новом году в вашей жизни начнется новый этап, который принесет вам много плодов, много радости и много новых эмоций. Дорогая Украина, я поздравляю тебя с Новым годом! С годом коня! Всего вам хорошего, счастья, здоровья! Ура! Я хочу, чтобы он повел и нас, и нашу страну, и наверняка всех родных людей вперед. И желаю этого от всей души. Всей Украине. Я поздравляю всех с Новым годом от всей души, от всего сердца. И желаю вам в этом году найти свою точку на карте, а точнее свою точку в сердце, которая ответит, где ваша любовь. Любите друг друга и все, что есть вокруг вас. Люблю вас всем сердцем. Пока. Я хочу поздравить всех зрителей телеканала «Интер» с большими праздниками, которые нас ждут. Я хочу пожелать вам хороших людей рядом. Я хочу пожелать, чтобы ваши семьи были живы и здоровы. И чтобы рядом с вами были только достойные люди. Дорогие друзья, я хочу всех вас поздравить с Новым годом и Рождеством Христовым. И пожелать вам добра, любви в ваших семьях и ваших сердцах. С Новым годом! Я поздравляю вас с наступающими праздниками, и пускай эта сила и этот дух всегда бурлят в крови, и пускай удача всегда сопутствует. Очень хочется пожелать тепла в наших семьях, любви, взаимопонимания, добра. И самое главное, все, что надумано, все, что хочется вашему сердцу, чтобы это сбылось. С Новым годом! Всех зрителей телеканала «Интер» я поздравляю с наступающими праздниками, с наступающим Новым годом. Мне хочется пожелать в каждую вашу семью добра, любви и счастья. Всех зрителей телеканала «Интер» я поздравляю с наступающим Новым годом. Пусть он принесет вам много-много радости, счастья, любви, конечно же. И хочу пожелать, чтобы в каждом доме был покой и взаимоуважение. С праздником!